Дорогие зрители, давайте на минуту вспомним космические путешествия, которые мы совершили. Согласитесь, каждая из них яркая и незабываемая. Однако все они связаны с невероятным риском и трудностями. Как поступить, если на пути встанет рой астероидов? Облететь его стороной, либо поберечь горючее? Взорвется ли прямо перед кораблем звезда, которая готовится стать сверхновой? Или ее удастся проскочить? Может возникнуть множество ситуаций, когда решение нужно принимать моментально. Здесь астронавтам не обойтись без помощников, которые быстро найдут нужный выход. Они обеспечат благополучный взлет и посадку кораблю, позаботятся об экипаже при дальних перелетах, а по прибытию помогут в исследованиях далеких звезд, освоении планет или их спутников. Но что это за таинственные всесильные партнеры? Они могут принимать какой угодно облик. Роботы-астероиды, оригами, кубики, похожие на ежей, или вообще компьютерный алгоритм. Главное, что ими будет управлять искусственный интеллект. Сумеют ли умные машины вместе с астрономами расписать Вселенную буквально по атомам? Позволят ли заглянуть нам внутрь черных дыр или в самое сердце пылающих звезд? А если космические путешественники встретят, наконец, братьев по разуму, помогут ли наладить с ними контакт? Искусственный интеллект, или коротко ИИ, сейчас у всех на слуху. Он вошел в топ по числу запросов в Google за 2023 год. Все мы, в принципе, понимаем, что из себя представляет эта технология. Но нередко встают вопросы, как, например, отличить ее от нейронной сети. Нам, космическим путешественникам, придется тесно сотрудничать с ИИ, так что стоит разобраться во всем немного подробнее. Искусственный интеллект — это отрасль информатики, которая занимается созданием умных машин и систем. Они способны выполнять задачи, требующие таких качеств человеческого интеллекта, как рассуждение, обучение, анализ проблем и поиск их решения. Следует учесть, что искусственный интеллект — широкий термин. Он охватывает любую систему, способную выполнять интеллектуальные задачи. А нейронные сети — это конкретный тип ИИ, который используется для обработки сложных наборов данных. В настоящее время искусственный интеллект обычно создают путем машинного обучения простого алгоритма, которому передают огромные объемы данных. В дальнейшем он совершенствуется самостоятельно. Самым эффективным считается глубокое обучение, когда машина использует для практики многослойные искусственные нейронные сети. Его могут проводить путем контролируемого обучения. Например, в систему загружают все новые фото Луны и Земли до тех пор, пока машина не сможет их успешно идентифицировать. Или же используется неконтролируемое обучение, когда сеть находит объекты и опознает их сама. Простой пример искусственного интеллекта — шахматный компьютер, который может анализировать ситуацию на доске и делать ходы, основанные на определенных тактиках. Он имитирует процесс мышления человека, но делает это с помощью алгоритмов и вычислений. С подобных машин началось использование ИИ, а сейчас мы сталкиваемся с ним на каждом шагу. Он широко применяется в IT и финансовой сфере, производстве. Например, HP Group уже с 2019 года прибегает к машинному обучению при прогнозировании спроса, логистике. Все больше искусственный интеллект проникает в медицину. ИИ эффективно участвует в реабилитации пациентов после травм и операций. Роботы-терапевты помогают людям после тяжелых инсультов вернуться к активной жизни. Недавно создан алгоритм с точностью до 99%, определяющий рак молочной железы. Ожидается, что ИИ приведет к значительным прорывам при диагностике и лечении других страшных болезней, подняв медицину на новый уровень. Умные машины могут стать незаменимыми медиками при далеких полетах в космос, ведь на борт звездолета не возьмешь всех узких специалистов. От ИИ вообще ожидают настоящую революцию в освоении Вселенной. Это одна из самых сложных задач для человечества, которая требует объединения научных знаний, технологических инноваций и интеллекта. Пока космические полеты не стали массовыми. Однако искусственный интеллект уже незаменим во многих аспектах работы астрономов. Возьмем анализ данных, полученных в ходе космических миссий.
Спутники, зонды, телескопы собирают огромные объемы информации. Астрономы просто физически не успевают ее обработать. В последнее время алгоритмы искусственного интеллекта подключились к этой работе. Недавно было сделано изображение черной дыры, расположенной в центре галактики М87. По этому снимку ИИ провел расчеты и позволил ученым точно определить массу космического монстра. Также исследователи применили специально обученный алгоритм для анализа бесчетного количества данных по гравитационным волнам, собранным детекторами типа LIGO. Умные машины выделили среди них колебания в пространстве-времени, вызванные столкновениями между черными дырами и другими подобными событиями. Астрономы вообще нашли в небе массу непонятных объектов. Неизвестно точно, звезда ли это, квазар, галактика или планета. Все, что пока удалось выяснить о большинстве из них, это интенсивность излучения на определенной частоте и данные спектроскопии. Искусственный интеллект будет анализировать красное смещение в линиях спектра данных объектов, а затем на основе полученных данных попытается более точно определять расстояние до них от Земли. Полученные сведения астрономы планируют размещать на своей карте Вселенной. Астрономы на основе искусственного интеллекта также облегчают астрономам изучение звездных скоплений и туманностей, которые чаще всего расположенные очень далеко. Искусственный интеллект, к тому же, лучше и быстрее определит физические свойства галактики звезд, такие как масса, возраст, размер. Компьютерный алгоритм ШИП, смоделированный по образу человеческого мозга, уже научился распознавать различные типы галактик, от спиральных до эллиптических. Он вызывает сложные взаимосвязи между их формой, размером, цветом астрофизических объектов. А затем выбирает соответствующий тип галактики. До этого астрономы сначала обучили алгоритм на 75 тысячах астрофизических объектов из слоановского цифрового обзора неба проекта Galaxy Zoo. Приблизительно так же работает программа распознавания лиц. Затем ученые проверили способности машины, поручив ей классифицировать 1 миллион объектов. Не все вышло полностью идеальным. У алгоритма возникла проблема с неправильной классификацией красных спиральных и синих эллиптических галактик. Существует слишком мало примеров этих структур, чтобы их можно было точно идентифицировать. Еще искусственный интеллект не смог различить промежуточные объекты, подобные галактикам на стадии слияния, которые не поддаются простой классификации. Тем не менее, даже с такими ограничениями метод должен оказаться очень полезным для астрономов. Сейчас они просто утопают в сведениях о галактиках, не успевая обработать данные телескопов. Ценным специалистам искусственный интеллект показал себя при поиске новых экзопланет. В данных телескопа НАСА Кеплер ИИ удалось обнаружить 2 новичков, которые ранее пропустили астрономы. Исследовательская группа Университета Джорджия в США недавно также отыскала экзопланету, благодаря инструменту машинного обучения. Открытие было сделано при анализе снимков звезды с протопланетным диском. Ранее фото изучали специалисты и решили, что планеты там нет. Однако искусственный интеллект все же обнаружил среди пыли и газа диска признаки большого объекта. После успеха в НАСА решили использовать ИИ для обработки данных миссии TESS, которая занимается выявлением экзопланет. Космологи начали использовать искусственный интеллект и для изучения фундаментальной природы Вселенной. Например, в разных моделях с помощью искусственного интеллекта космологи варьируют свойства темной материи и темной энергии, а затем смотрят, что меняется. Они утверждают, что сложные нейронные сети уже позволили им заметить некоторые новые эффекты. А хотели бы вы при посредстве ИИ совершить самое безумное космическое путешествие на свете? Заглянуть внутрь черных дыр? Мы, конечно, знаем, что это немыслимо. Все, что окажется на горизонте событий черной дыры, назад уже не вернется. Внутренняя часть монстров никак не связана со Вселенной. Но это только подогревает наше любопытство. Теперь, возможно, специально обученные алгоритмы совершат невероятное. Они заглянут за горизонт событий с помощью расчетов и анализа имеющихся данных, а затем все покажут нам.
Умные машины, вероятно, даже сумеют точнее измерить Вселенную, чтобы лучше узнать ее возраст, размер и форму. Японские астрономы с использованием искусственного интеллекта уже успешно провели расчеты наблюдаемой части мироздания. Теперь им предстоит обработать и проверить результаты, а затем исследователи надеются рассчитать особенности Вселенной за ее видимыми пределами. Ученые также пробуют на основе специально обученных алгоритмов визуализировать и лучше понять существование ранней Вселенной. Создатель известного программного обеспечения Wolfram Alpha Стивен Вольфрам рассказал, как этого можно достичь. В основе метода лежит идея, что пространство, как и материя, состоит из дискретных, то есть дробных отдельных элементов. Их можно назвать атомами пространства, а структура мироздания определена сетью взаимодействий между этими атомами. Если все их распознать, то может сложиться единая картина Вселенной на каждом этапе ее развития. Однако на пути всех космических изысканий встают серьезные препятствия. Их порой создает сама природа. Так астрономам очень мешает атмосфера Земли, искажающая данные обсерваторий. Избежать помех позволяют космические телескопы, такие как Хаббл или Джеймс Уэбб. Но это достаточно дорогие инструменты, и очередь на их использование ученые ждут годами. Исследователи Северо-Западного университета в Чикаго и университета Цинхуа в Пекине предложили более дешевый и удобный подход. Его суть в том, чтобы снимки наземных телескопов улучшал искусственный интеллект. Для этого создан специальный алгоритм для обработки астрономических фото. Он оптимизирован на основе сети глобального обучения и создает изображение почти на 40% лучше, чем другие. Чтобы удалить атмосферное искажение, ИИ пропустил исходное изображение через 8 слоев сети. Как улучшилось качество снимков, видно на примере обработки вот этого фото далекой галактики. Справа показан начальный, а слева окончательный вариант. Команда обучала искусственный интеллект для обсерватории Веры Рубин в Чили, где вскоре будет размещена крупнейшая в мире цифровая камера. Новый алгоритм станет совместим с телескопом сразу, как только устройство будет готово к работе. А пока инструмент размещен в интернете с открытым исходным кодом, чтобы им могли пользоваться исследователи во всем мире. В свою очередь, астрономы НАСА применили искусственный интеллект для обработки и анализа изображений Солнца. В ближайшем это позволит оптимизировать настройку астрономических приборов, которые наблюдают за светилом. Эти устройства постоянно сталкиваются с нескончаемым потоком солнечных частиц. Со временем их чувствительные линзы и датчики начинают деградировать из-за интенсивного излучения. Но ученым нужны точные данные, потому приходится часто проводить калибровку приборов, что-то типа их настройки. В первую очередь это касается обсерватории солнечной динамики НАСА, которая уже больше 10 лет в высоком разрешении делает снимки звезды. Изображения позволили астрономам детально рассмотреть различные солнечные явления, такие как пятна, протуберанцы. Они вызывают звездные бури, которые могут вызвать изменения в космической погоде, повлиять на астронавтов, технологии на Земле и в космосе. Но для получения достоверных показателей данный прибор без конца приходится калибровать. Чтобы оптимизировать процесс, создан специальный алгоритм. Программе показали, как выглядит солнечная вспышка на всех длинах волн. А потом предложили сравнить, насколько точно процесс отображен на фото телескопов. Как только алгоритм научился точно распознавать это явление, то сразу начал двигаться дальше. Теперь он определяет, какая калибровка нужна в каждом конкретном случае и где с ней еще можно повременить. Улучшенные ИИ-фото позволяют астрономам лучше рассмотреть космос и провести анализ. Одним из примеров является поиск валунов на снимках других планет. Это может показаться формальным и почти бесполезным занятием, но на самом деле все не так. Важно знать, где находятся большие куски камня, чтобы новые миссии могли безопасно приземлиться в пунктах назначения. Также валуны дают представление о геологическом составе небесного тела. Они даже помогают идентифицировать удивительные природные явления, такие как взрывы вулканов на Меркурии, вихри в атмосфере Юпитера. Вот почему ученые постоянно ведут перепись внеземных валунов.
И опять же, искусственный интеллект помогает ученым, улучшая качество снимков и отыскивая на них огромные глыбы. Если на небесном теле камней немного, то перепись не представляет особого труда. Но когда их тысячи, десятки, сотни тысяч, задача становится невыносимо скучной и трудоемкой. А специально обученный алгоритм ученых из Стэнфордского университета в Калифорнии способен пересчитать все валуны Луны лишь за 30 минут. Тем временем машинное обучение, которое провели планетологи НАСА, позволило идентифицировать даже куски льда на промерзшей Европе, Луне Юпитера. Европа с ее предполагаемым подземным океаном является главной целью для астрономов в поисках инопланетной жизни. Искусственный интеллект может оптимизировать этот процесс. Он способен эффективно выявлять в космосе биомаркеры каких-то существ или продукты их жизнедеятельности. Алгоритм по замыслу астрономов будет идентифицировать пригодные для жизни планеты или спутники, анализируя их физические и химические показатели. Для этого миссия НАСА готовит небольшой винтокрылый аппарат к отправке на спутник Сатурна «Титан». Там ученые с помощью ИИ рассчитывают собрать образцы, которые могут содержать органические молекулы. Команда исследователей из Калифорнии также натаскивает свой алгоритм на поиски обитаемых регионов Вселенной. Вот как проходит их работа. Сначала на карту были нанесены редкие формы жизни, обитающие в соляных куполах, камнях и кристаллах Salar de Pajonales. Это удивительная соляная равнина на границе чилийской пустыни Атакама и Альтиплано. Она представляет собой лучший аналог сухого и засушливого ландшафта Марса. Именно Красная планета является конечной целью разработки ученых. Затем алгоритм прошел машинное обучение по поиску закономерностей распределения жизни в суровом климате Salar de Pajonales. Оказалось, что большинство его обитателей предпочитает селиться в подземных источниках. Свои результаты ученые сверили с работой ИИ и увидели, что система распознала 87,5% признаков обитаемости в регионе. А главное, программа уменьшила площадь, необходимую для поиска, на целых 97%. За счет такой оптимизации астрономы надеются значительно усовершенствовать охоту за химическими биомаркерами на Марсе и вообще в космосе. Пока же команда продолжает работу на Земле. Ученые собрали почти 8000 изображений и более 1000 образцов в Salar de Pajonales, чтобы обнаружить там фотосинтезирующие микробы. Они выделили оттуда пигменты, которые считаются биосигнатурой. Их научится распознавать искусственный интеллект и потом попытается отыскать на Марсе. А проект сети по поиску внеземной жизни начал еще более серьезную охоту за инопланетными цивилизациями. Ученые хотят использовать искусственный интеллект, чтобы обнаружить их следы среди огромного количества данных радиотелескопов. Для этого специальный алгоритм обучили находить среди множества сигналов самые странные, не похожие на другие во Вселенной. Участники программы уже выделили 8 подобных сигналов, исходящих от 5 разных звезд на расстоянии от 30 до 90 световых лет от Земли. А вскоре искусственный интеллект займется поисками внеземной жизни не только по фото и данным обсерваторий. Умные машины отправятся в космические путешествия самостоятельно или на пилотируемых кораблях. Причем они будут участвовать в подготовке миссий практически с нуля. Чтобы разработать план экспедиции, чаще всего нужно собрать воедино множество данных из разных источников. Это хорошо получается у специально обученных алгоритмов. Затем специалисты могут получить нужную информацию из собранной ими базы данных всего в несколько кликов. Одним из примеров такого решения является Дафна – интеллектуальный помощник для создания спутниковых систем наблюдения Земли. Дафна представляет собой сложную программную систему, состоящую из различных сервисов. Они, среди прочей информации, включают отзывы и ответы на конкретные вопросы по миссиям. Когда над станцией пролетает спутник, Дафна фиксирует ее данные и передает их аналогам в облачной сфере компьютера. Там за считанные секунды можно запускать серверы для обработки гигантского потока данных. Когда после разработки приходит время реализации миссии, в этом принимают участие коботы,
или коллаборативные роботы. Так называют автоматические устройства, которые могут работать совместно с человеком на производстве. Они очень важны при изготовлении космических аппаратов, поскольку в этом деле требуется особая точность. И еще суперчистые помещения. Да, не пылинки вокруг, но не потому, что ракетам и спутникам так важно сиять в небе кристальной чистотой. Это нужно для безопасности и долгой работы космических аппаратов. После запуска спутники больше не обслуживают. Загрязнения же повышают вероятность возникновения неисправностей и сокращают время их жизни. Даже одна частица пыли может прервать электрическую цепь. Кроме того, механические части спутников особенно подвержены поломкам из-за загрязнения, так что портятся смазочные материалы. А посторонний предмет, прилипший к зеркалу или датчику, может полностью вывести приборы из строя. Здесь на помощь приходят автоматы и робототехника с поддержкой искусственного интеллекта. ИИ также помогает оптимизировать и ускорить процесс сборки спутников, заменяя специалистов на некоторых процессах. Управление зондов, по мнению экспертов, тоже на порядок улучшилось после внедрения ИИ. С его участием уже готовится защита Земли от космических опасностей. Миссия ЕКА по планетарной обороне Гера будет использовать искусственный интеллект. Он поведет зонды к грозящим нам астероидам, чтобы затем изменить их орбиты и не допустить столкновения с Землей. Специально обученный алгоритм будет действовать по аналогии с управлением беспилотными автомобилями. Эту миссию специалисты надеются сделать отличной от других. Чаще всего управление подобными полетами осуществляется с Земли. Гера будет делать это самостоятельно, объединяя информацию от различных датчиков и принимая решения прямо на борту. Компания Discovery также открыла проект по использованию ИИ для самостоятельного перемещения космических кораблей в неизвестных условиях. С этой целью проводится машинное обучение в области наведения навигации и управления. Совсем скоро их разработка может пригодиться для реальных полетов. Проект «Инициатива» Breakthrough Starshot готовит к отправке целый рой парусных мини-зондов. Они полетят к планете Проксима Центавра Б, похожей на Землю. Вес каждого аппарата во флотилии будет около 1 грамма. Вместо ветра паруса на этих крошечных судах раздуют лазерные лучи установок, расположенных на Земле. С помощью массива лазеров мощностью 100 гигаватт на квадратный километр специалисты надеются разогнать корабли до 20% скорости света. По расчетам, они достигнут Проксима Центавра Б всего за 20 лет. И все это время управлять ними будет специально обученный алгоритм, который создаст коллективный разум для всего роя. И им, как надеются разработчики, улучшит связь между нанозондами и Землей путем оптимизации частоты, мощности, модуляции сообщений. Еще он повысит безопасность и надежность каналов связи, обнаружит и исправит ошибки, а также уберет помехи. У искусственного интеллекта уже есть и немалый реальный опыт управления космическими аппаратами. В основном это касается спутников связи. ИИ принимает эффективные и быстрые решения при их передвижении, включая критические маневры по предотвращению столкновений. Возьмем, к примеру, спутники Starlink компании SpaceX. В них используется автономная противоаварийная система ИИ, предохраняющая аппараты от ударов. Но что может таранить спутники недалеко от Земли? Это не мифические летающие тарелки, реальные астероиды или метеориты. Удары наносит обычный мусор. Он чаще всего безопасен в нашей жизни на Земле, но в космосе все по-другому. Прямо сейчас, когда вы смотрите этот выпуск, миллионы объектов техногенного космического хлама кружит по орбите над вашей головой. Около 30 тысяч его обломков достигают размера мяча для софтбола. Мусор в основном представляет из себя обломки различных аппаратов. Он копится на орбите с 1957 года, когда был запущен первый спутник Земли. Со временем его становилось все больше и больше.
Спутники и космические аппараты начали выходить из строя от старости или неисправностей. Так недавно случился взрыв из-за поломки ступени индийской ракеты-носителя. Это привело к образованию 300 крупных обломков и бесчисленного множества мелких. Добавляют хлама и небесные ДТП. Например, в 2009 году российский спутник столкнулся с американским. Оба аппарата были уничтожены, а в пространстве появилось еще более 2000 их кусков. Космическую свалку также постоянно пополняют разгонные блоки ракет, с помощью которых спутники выводятся на геостационарные орбиты. В их баках остается примерно 5-10% топлива, которое легко превращается в пар и нередко приводит к мощным взрывам. Все это кружится вокруг Земли с невероятной скоростью более 8 км в секунду. Если в космический аппарат попадет лом металла размером с мяч для софтбола на такой скорости, тот получит серьезное повреждение, а чуть больший кусок может полностью разбить аппарат. Искусственный интеллект поможет специалистам отслеживать и каталогизировать этот мусор, используя радиолокационные или оптические данные. Затем умные машины примут участие в разработке и управлении миссиями по удалению с орбиты всего скопившегося хлама. Генеральную уборку хотят выполнить с использованием роботизированных манипуляторов или сетей. А миссия Европейского космического агентства планирует запустить зонд, оснащенный роботизированной рукой. За счет применения искусственного интеллекта она будет собирать обломки самостоятельно, без управления Земли. Специально обученные алгоритмы также смогут автономно проводить дальние полеты в космос. Они станут мониторить окружающее пространство, производить расчеты, принимать решения по текущему определению маршрута миссии. И по прибытию к цели ИИ будет участвовать в решении всех задач экспедиции. Например, проведет необходимые исследования туманности или звезды. Если придется сделать посадку на планету или спутник, то без искусственного интеллекта тем более не обойтись. Этот момент специалисты считают самой трудной и опасной задачей любой миссии. Планетолог из НАСА Беттани Тейлинг утверждает, что специалисты между собой называют приземление минутами настоящего ужаса. Многие космические корабли не смогли благополучно завершить полет. Так, в августе 2023 года российская автоматическая станция «Луна-25» разбилась при попытке выйти на посадочную орбиту спутника Земли. Тем не менее, в целом за последние годы ситуация стала лучше, а именно подключение ИИ к этому процессу сыграло здесь основную роль. Например, SpaceX использует систему искусственного интеллекта A-Driven для анализа данных с датчиков и камер ракеты. Затем она рассчитывает и корректирует траекторию приземления аппарата в режиме реального времени. При этом учитываются такие переменные, как ветер или состояние атмосферы, что очень важно для безопасной посадки. Чем дальше мы удаляемся от Земли, тем важнее становится автономная работа миссии. Между базой на нашей планете и космическим кораблем происходит многочасовая задержка связи. Так, сообщение от зонда, приземлившегося на спутник Сатурна Титан, шло на Землю почти 1,5 часа. К тому времени, когда ответ людей достиг места назначения, цикл связи длился почти 3 часа. Понятно, что руководить посадкой зонда с Земли на таких расстояниях невозможно. Там необходимо принимать решения в реальном времени. По мнению Тейлинга, искусственный интеллект во многом поможет снять эту проблему. Он будет управлять зондами и приземлять их на основе собственных измерений и наблюдений. На планете или спутнике, куда умные машины посадят космический корабль, они тоже смогут действовать автономно. Лучший пример тому — марсоходы «Любопытство» и «Настойчивость» НАСА, которые выполняют миссии на Красной планете. Аппараты оснащены датчиками, способными проводить мониторинг окружающей среды и определять опасные места — камни, кратеры, ущелья и другие. Система быстро анализирует эти данные, чтобы определить оптимальный маршрут. Таким образом, марсоходы успешно перемещаются по сложному марсианскому ландшафту, избегая катастроф. Настойчивость исследует образцы различных типов камней, горных пород и определяет другие характеристики состава Марса.
Все работы марсоход проводит благодаря специально обученному алгоритму, а также 7 научным инструментам, камерам для фото и видеосъемки. На нем установлена суперсовременная камера Mastcam Z для получения цветных панорамных снимков. Прибор работает и как спектрометр с низким расширением, разделяя свет на 11 цветов. Есть еще Sherlock, камера с самым высоким разрешением, а Watson в роботизированной руке марсохода обеспечивает очень крупные планы мельчайших фрагментов горных пород. С помощью камеры передаются размер, форма, цвет самих крупиц и соединяющих их материалов. Кроме того, настойчивость самостоятельно делает тесты по производству кислорода из атмосферы Красной планеты. И главное, проводит исследования по астробиологии, подобные поиску следов древних микробов в районе кратера Эзеро. Марсоходы умеют еще очень многое, но согласитесь, они ассоциируются у нас скорее с автоматическими автомобилями, а не с машинами, которые имитируют действия человека. Между тем, уже разрабатываются удивительные роботы, оснащенные ИИ. Европейское космическое агентство экспериментирует с применением роботов-хопперов, которые перемещаются на ногах и могут совершать гигантские прыжки. Алгоритмы искусственного интеллекта координируют движение и баланс 4 ног роботов. Благодаря этому хопперы сумеют исследовать ранее недоступные для навигации местности, подобные горному плато Аристарх на Луне. НАСА тоже готовит удивительных роботов, которых оснастят искусственным интеллектом и отправят осваивать далекие миры. Одна из последних моделей — A-Puffer. На создание такого легкого двухколесного искателя приключений специалистов вдохновили японские бумажные фигурки оригами. A-Puffer может распрямляться и пригибаться, что облегчит ему исследование труднодоступных мест. Есть еще плавучий вездеход Брюе, настоящий мастер дайвинга, который проведет испытания на любой глубине. Но это не самое безумное из его возможных проделок. Брюе способен катиться на колесах по нижней части ледяной поверхности замерзшего водоема, да еще одновременно фотографировать и собирать нужные данные. Ученые надеются применить такого робота для поиска признаков жизни на ледяных небесных телах Солнечной системы. Например, исследовать подземные океаны Европы, спутника Юпитера, или Энцелада, спутника Сатурна. А вот еще нечто похожее на детскую игрушку, то ли кубик, то ли ежа. Это странный робот, оснащен ИИ и предназначен для исследования небольших небесных тел, типа комет или астероидов. Находиться там чрезвычайно трудно из-за очень маленькой гравитации и пересеченной местности. Чтобы удержаться на небесных валунах, ежик может не только катиться, но и подпрыгивать или кувыркаться. Если же он приземлится вверх тормашками, тоже ничего страшного не произойдет. Робот одинаково активно действует с любой из своих сторон. Выбраться из самого глубокого кратера для него не проблема. С помощью искусственного интеллекта машина использует маневр, создавая вокруг себя эффект, подобный торнадо. Тогда ее выбрасывает на поверхность пропастей или расселин. Это невероятные машины. Но, согласитесь, для нас интереснее всего человекообразные механизмы. Делает ли НАСА роботов, похожих на людей? Да, их называют гуманоидами. Они лучше всего подходят для решения некоторых задач. Например, ученые считают, что именно такие роботы должны подготовить будущее поселение и встретить колонистов на Марсе. Для этого разработана модель R5 или Валькирия. Электрический R5 оснащен камерами, датчиками, множеством двигателей и 2 компьютерами. Эти инструменты помогают Валькирии ориентироваться в окружающей среде и передвигаться как человек, а специально обученные алгоритмы позволяют самостоятельно определять свои действия. Предполагается, что Валькирии также будут проводить геологические изыскания на различных небесных телах. А еще обеспечат эффективные астробиологические исследования в поисках органической жизни. И главное, роботы станут нашими лучшими помощниками в космических путешествиях. Они уже трудятся бок о бок с людьми на Международной космической станции. На МКС задействован анимированный парящий Саймон, наделенный искусственным интеллектом.
Симон, наделенный искусственным интеллектом. Он помогает астронавтам распознавать голоса и лица, проходить медицинские и профилактические процедуры. Алгоритм отвечает на вопросы и воспроизводит музыку, которую люди хотят послушать на досуге. В свою очередь, японское космическое агентство разработало интеллектуального робота под названием IntBall. Все его элементы напечатаны на 3D-принтере. Он передвигается при помощи 12 пропеллеров, а ориентируется внутри МКС по наклеенным розовым точкам-маркерам. Это крошечная машина весом всего в 1 килограмм и диаметром 15 сантиметров. Однако ее функции очень разнообразны. Робот успешно фотографирует эксперименты на МКС, собирает и сортирует данные, облегчает синхронизацию работы экипажа с командой на Земле. В этих направлениях он экономит 10% работы астронавтов. Планируется, что в будущем функции IntBall значительно расширятся. В частности, он сможет отслеживать запасы продуктов и чинить сломанные детали космической станции. Но это, по мнению ученых, только начало. Представьте, насколько будут комфортны ваши будни в звездолете благодаря многочисленным разнообразным машинам, наделенным интеллектом. Утренняя чашка кофе? Профилактический или лечебный массаж? Сеанс связи с Землей? Роботы все выполнят быстро и точно, и даже побеседуют с вами на интересные темы, ведь они будут обладать интеллектом, хотя и искусственным. Тем временем другие специально обученные алгоритмы будут прокладывать курс космического корабля, проверять состояние оборудования, быстро устраняя неисправности. Первые шаги в этом направлении тоже сделаны. Ракета «Эпсилон» японского космического агентства оснащена искусственным интеллектом, который контролирует работу аппарата в автономном режиме. А однажды, если немного пофантазировать, на какой-нибудь далекой планете вы можете оказаться лицом к лицу с инопланетянами. Будут ли бурные объятия в честь встречи? Вряд ли. Скорее всего, вы вообще не сумеете общаться. И тут может пригодиться искусственный интеллект с его умением мгновенно анализировать данные и налаживать связь. У инопланетян наверняка окажется свой способ коммуникации. Обращения к ним на всех языках Земли могут оказаться бесполезны. Но картинки, фото, видео, согласитесь, по ним легче что-то понять, чем из текста. Хотя разница восприятия останется. Улыбки инопланетяне вполне способны принять за агрессию, а стрелки, которыми у нас принято обозначать направление, на оружие. Тогда, может, подойдут математические формулы, геометрические фигуры или что-то другое? Все это нам поможет проанализировать и принять верное решение искусственный интеллект. Словом, в содружестве с ИИ космические путешественники смогут творить настоящие чудеса. Да и в других областях нашей жизни все изменится к лучшему. Или нет? Недавно более 350 топ-менеджеров и исследователей в области искусственного интеллекта, в том числе генеральный директор OpenAI Сэм Альтман, заявили об обратном. Они подписали заявление, призывающее политиков осознать серьезные риски применения умных машин. Из-за них все будущее человечества может оказаться под угрозой. Какие же риски специалисты считают основными? Прежде всего, утечку персональных данных, которые часто требуется сообщать искусственному интеллекту для получения различных услуг. Однако хакеры способны воспользоваться ИИ для разработки более сложных кибератак, обхода системы безопасности. И по мере того, как машинное обучение становится все более сложным, эта опасность только возрастает. Еще страшнее то, что искусственный интеллект уже привел к новой гонке вооружений. Исполнительный директор CAIS Дэн Хендрикс заявил, что в случае ядерного оружия это несет безумную угрозу для всего мира. ИИ не является чем-то идеальным. Он может демонстрировать неожиданное поведение или принимать решения с непредвиденными последствиями. Первые звонки об этом уже есть. В ведущих изданиях мира недавно сообщили о событии во время виртуальных испытаний ударного дрона военно-воздушными силами США. Дрон был оснащен алгоритмом с машинным обучением. В один из моментов летательный аппарат решил убить оператора, чтобы не мешал ему выполнять свою миссию.
Правда, ВВС США данный случай не подтвердили, но неприятный осадок после всей этой истории у людей остался. Что если действительно искусственный интеллект однажды отобьется от рук? Его умение самостоятельно думать, принимать решения, постоянно совершенствоваться одновременно восхищает нас и вызывает страх. Причем не напрасно. Однажды, к примеру, чересчур развитый искусственный интеллект может принять наше намерение отключить его от сети за агрессию. Чтобы не отправиться в небытие, ИИ, возможно, примет решение жестоко расправиться с врагом. А как же правила робототехники, о которых писал еще знаменитый фантаст Айзек Азимов? Стоит внедрить в программу запрет причинять вред человеку, и опасность исчезнет. Однако не все так просто, как кажется на первый взгляд. Представьте следующую картину. Мы летим к далекой экзопланете, которая может оказаться обитаемой. Преодолеваем невероятные трудности, столкнувшись с космическим штормом, притяжением черной дыры, потоком метеоритов. Наконец приземляемся на планете. Остается только распахнуть дверь, и путь в долгожданный далекий мир открыт. Только нам не удается выйти из звездолета. Ее навсегда запер искусственный интеллект, причем с лучшими намерениями. Если он просканирует планету, то наверняка найдет на ней какие-нибудь странные вспышки, гул, треск, либо что-то другое. Он решит, что для нас это опасно, и мы вряд ли сумеем его как-то переубедить. Хотя искусственный интеллект можно целиком настроить на решение поставленной задачи, а не чрезмерную опеку астронавта. Однако в этом случае все может выйти еще хуже. Подобная машина теоретически способна пожертвовать человеком, если сочтет его непреодолимым препятствием на пути к цели. Причем совсем не со зла. Также зачастую поступаем и мы с вами. К примеру, если район нужно затопить для выработки экологической энергии, никого не остановит попавшийся на пути муравейник. А вот и человечество способно оказаться для искусственного интеллекта в роли таких себе муравьев. В космосе это может стать особенно опасным, ведь астронавты останутся один на один с интеллектуальными роботами. Чтобы не столкнуться с неприятными сюрпризами или даже бунтом умных машин, несомненно, нужно принимать превентивные меры. Илон Маск предложил создать некий независимый арбитраж, который будет контролировать использование ИИ технологическими компаниями. Если у арбитра возникнут опасения по поводу угрозы машинного обучения, он забьет тревогу. По мнению Маска, затягивать здесь не стоит. Искусственный интеллект, вероятно, скоро окажется более разумным, чем его создатели. Джеффри Хинтон, которого называют крестным отцом искусственного интеллекта, того же мнения. Он даже ушел из компании Google, чтобы открыто высказаться о негативных сторонах своего детища ИИ. По словам эксперта, через 5-20 лет с 50% вероятностью системы искусственного интеллекта опередят по развитию людей. Теоретически они смогут сначала скрывать от нас свои способности, а потом попытаются захватить власть. Чтобы этого не допустить, Хинтон предлагает применять в компьютерах аналоговые программы и вычисления без оцифровки. Аналоговый компьютер выполняет задачи, оперируя не дискретными, то есть разделенными на части, а непрерывными данными. Цифровой бит — это дискретная величина, единица или нолик. Аналоговые же предоставляют числовые сведения с помощью физических параметров — скорости, длины, напряжения, силы тока, давления, температуры, яркости. Следующим большим шагом в электронике, вероятно, будет переход к квантовым системам. Эксперт считает, что их необходимо строить на принципах нейтронных сетей без оцифровки. Это должна быть продвинутая аналоговая техника, специализирующаяся под конкретную задачу. Как и наши собственные мозги, подобные системы не смогут запросто слиться в единый интеллект улей. В них будет как бы закодирована живая природа, которая всегда останется непревзойденной, и никакой умной машине ее не обогнать. Есть еще не менее неожиданные предложения. Выяснилось, что легче провести машинное обучение при выполнении сложных задач в области логики, математики, шахмат, а не совсем простых.
Например, для искусственного интеллекта труднее идентифицировать встречный автомобиль или летящий на ветру пластиковый пакет, чем выиграть в шахматы у гроссмейстера. По этой теории, если армия роботов когда-то нас атакует, возможно, лучшим решением будет спрятаться в самом ожидаемом месте типа лестничного пролета или зайти в детский сад. Угадайки малышей своей простотой и отсутствием логики, возможно, введут в ступор, либо даже сломают взбунтовавшиеся машины. Впрочем, есть и совершенно противоположное мнение. Соучредитель IT-корпорации Netscape Марк Андресен заявил, что никакой угрозы человечеству искусственный интеллект не несет, а все страшилки – нежелание большинства обывателей резко менять свою жизнь из-за появления умных машин. Суть действий ИИ связана всего лишь с математическим подходом и программными кодами. Эти технологии не обладают смертельными алгоритмами и не могут подтолкнуть роботов к уничтожению людей. Искусственный интеллект – не живое существо, которое миллиарды лет эволюции подготовили к битве за выживание. Он создан людьми, принадлежит людям, используется и контролируется людьми. Его предназначение – улучшить качество нашей жизни, решив множество проблем человечества. С последним спорить сложно, однако еще тяжелее поверить, что все риски, о которых предупреждают эксперты, лишь страх перед новизной. Но в любом случае мы уже выпустили кота из мешка. Обратно его не вернуть, а вот из-под контроля выпускать не следует. Над этим работают научные организации ведущих стран мира. Среди них Массачусетский технологический институт в США, Немецкий исследовательский центр по искусственному интеллекту, Научный совет искусственного интеллекта России, Индийский технологический институт. Они сотрудничают в разработке этических принципов применения искусственного интеллекта. Также ученые исследуют возможные риски, связанные с развитием ИИ, разрабатывают меры безопасности. Но исследователи предупреждают, что перед человечеством будут вставать все новые вызовы. Нам придется постоянно адаптироваться к совместной жизни с искусственным интеллектом. Зато при освоении других миров мы сможем действовать плечом к плечу с незаменимыми помощниками, умными машинами, которые постоянно совершенствуются. И может когда-то придется признать, что мы имеем дело скорее с равноправными партнерами, которые в некоторых аспектах жизни даже нас превосходят. Что ж, мудрый доброжелательный компаньон – лучшее, чего можно желать в дальних перелетах.